Мой прадедушка был на войне, и про нее рассказывал мне много, как танк сумел гранаты подорвать, как ходил в атаку из-за копа. Моя прабабушка не воевала, она в тылу солдатам помогала. Снаряды делали и пули отливали, одежду сапоги изготовляли. Как мало осталось на земле ветеранов Не ходят ноги, тревожат раны Мне хочется и каждого обнять Теплом душевным с ними поделиться Была бы сила, чтобы время спять. Война и больше, пусть не снится Без мужественных тружеников тыла Страна бы наша никогда не победила лучезарные детства дни, когда освещены лучами солнца мирного они, и разве же не преступления детей мгновений радостных лишать, да времени взрослеть и заставлять. Одно желание было в их сердцах, желание голод удалить, хотя бы корочку сухую откусить и с наслаждением ее жевать. Кому пришлось такое испытать, тут продолжать. До ныне. Он к хлебу относится как к святыне.